Прямое включение. Мы пытаемся развести огонь на уроке. Давай, ты почти можешь это сделать. Давай. Стараешься? Нормально? Ну, видишь, уже горит почти. Да, почти горит. Смотри, прям огонь. Ребята, я потом на монтаже сделаю, чтобы он типа горит такой. Я буду рисовать сейчас рисунок на космическую тему. Что не получается. Просто что-то не так. Да, я тебе покажу. Ты не умеешь делать. Он даже же ведь не нагревается. Фигня какая-то. То, что ты не умеешь. Давай сделаем наоборот. Может, вот так ее? Как она там делает? Вот так? Да. Ага. Не, слушай, неправильно. Нужен камень, 2 камня. Как сделать огонь из бумаги своими руками? В смысле, нет, подожди, не в том смысле. Без спички зажигалки. Понимаешь? Ударом кремня, кремень. Да. У тебя есть кремень? Где кремня нет? Ты что, не принес в школу кремень? Ты понял, нам нужна линза. Мы нашли это. Да, Солнце есть? солнце, мне кажется, нет. Я знаю, как я... Короче, вспышка телефона. Сейчас посветим сюда. Точно, И все давай сделается. посвечу сейчас. Да, давай свети. Не горит что-то, да? Давай. Смотри. Горит. Не рабочий способ. Смотри, огонь я не добыл, но я почистил тебе ластик с одной стороны. Давай сюда. С 8 марта. Спасибо. Санек, знаешь, что я придумал? Объясняй. Смотри, объясняю. Короче, нужно скачать Майнкрафт. Мы тем временем продолжаем разводить огонь и Что сделали? Она все еще целая. А как нам это поможет в разведении огня? Никак. Мы трем вдоль. А если мы трем вот так, мы трем поперек. Ага. Соответственно, сила трения при этом возрастает. Что дает нам плюс какой-то процент к тому, что мы сможем... Санек, а можно вопрос? А как ты это все знаешь, если у тебя по физике 2? Мы уже на протяжении всего урока пытаемся развести огонь, но мы до сих пор не развели огонь. Тупо. Кто с собой камни носит? Кто с собой камни носит? Ты носишь камни с собой? Вова, ты камни носишь с собой? Камни. Ты камни с собой не носишь? Камни. Мы хотим огонь развести. Камни. Огонь развести. Несмотря ни на что, продолжаем разводить огонь. У нас нет поддержки, у нас нет спонсоров, но мы разведем огонь. Нам нужен Прометей. Нам нужно вызвать Прометея. Прометея.
Как получить метку огня? Урок прозвенел. Черт. Излагаю все как есть. Мы приготовили костер. Приготовили все необходимое. Обратите внимание, здесь есть все и где. Словно все необходимо. Вести огонь. Сейчас мы попросим нашего ассистента лазера. Другая картинка. Ну, короче, у нас остался один только вариант разведения костра. Вот есть у тебя раздел? The friend feels good because he's school and Работает, вот работает. Как раздражает. Феномен раздражения, заставить, принцип, Согрелся чуть-чуть. Чего? Ты врешь. Нагрелся ты в бумажке. Now, write down Давай тогда попробуем только маленькую. bad body odor. Давай только маленькую. Убери вот эту фигню, все. And the first one, bad body odor, means плохо пахнет. Когда тело плохо пахнет. Чем ты понимаешь, что это? Тепло, ну And ты уже the это делаешь. picture is correct with the age. Yes? Получается. Наш эксперимент полностью провалился. У нас ничего не получилось. Мы признаем капитуляцию. Сегодня 4 марта 2021 года. Четверг. 13:45 по московскому времени. Мы признаем капитуляцию о том, что не смогли развести огонь на уроке с помощью подручных средств. Опаздывать на свидание назначенное, да? Ну, я не знаю, подумай, что красивее. And the last Давай one, ты take говори. things without asking. Все подумать. Думаю, хорошо. Брать вещи